10.00 в Украине. Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Снегопады парализовали Одесску и Николаевскую области. Целый ряд морских портов работает с ограничениями. С перебоями работал и международный аэропорт Одесса. Вчера он обслужил только четыре рейса. Все остальные были отменены. Закрыто движение по некоторым участкам автодорог в четырех областях. В частности, в Одесской области ограничено движение большегрузного транспорта на всех направлениях при въезде в Одессу. Временно запрещено движение на дороге одесса рини и Одесса-Киев. Заторы на участках Дорог Одесса Мелитополь, Одесса Кучурган, Одесса Личевский, Одесса Южный. В Николаевской области закрыто движение автотранспорта до окончания непогоды на всех дорогах общего пользования. В Запорожской области ограничено движение на автодороге Харьков-Симферополь. По решению штаба, а также представителей обл. Автодора, полностью сейчас блокировано движение транспортных средств по направлению трассы Одесса-Рени и частично приостановлено движение большегрузного транспорта по всем остальным трассам, которые проходят по территории Одесской области. Это в первую очередь трасса Одесса-Николаев, Одесса-Киев, Одесса-Кишинев. Это касается, соответственно, и также въезда транспорта в Одессу. Помимо этого, полностью заблокировано на выезд большегрузного транспорта со всех портов, которые есть на территории Одесской области. Гидрометцентр как никогда заблаговременно, предупреждал о сложных погодных метеоусловиях, приближающихся. Во всех средствах массовой информации были размещены предупреждения. К сожалению, наши автолюбители не совсем добросовестно отнеслись к этому предупреждению, чем осложнили себе жизнь и создали трудности для окружающих. Также препятствуют на сегодняшний день работе специальной тяжелой автотехники. образовавшихся заторов специальная техника, тяжелая техника снегоуборочная не может своевременно добраться до места проведения работ. За минувшую ночь боевики трижды провоцировали украинских военных из минометов. Боевики обстреляли окрестности села Аленовки, а из стрелкового оружия дважды Авдеевку. Как сообщают в пресс-центре АТО, на Мариупольском направлении наблюдается активизация беспилотников противника. Вчера около 10 вечера их фиксировали четыре раза в небе над Толоковкой и Гнутовым. Тем временем боевики так называемые ДНР продолжают мародерствовать в районах Донецка. Дома, оставленные жителями, грабят, а между боевиками возникают конфликты с перестрелками. Как сообщает в группе информационного сопротивления, так называемая военная полиция ДНР также мародерствует. Но ну, а в последнее время к грабежам активно участвуют и российские наемники. В Снежном, назначенный руководством террористов, мэр пообещал расстреливать на городской площади грабителей и людей, причастных к разворовыванию гумпомощи из россии накануне праздника в украинские военные доставили около 60 тонн гуманитарной помощи жителям прифронтовых сел на донбассе пользуясь перемирием военные и офицеры гражданского военного сотрудничества развозят в проблемные районы продукты питания теплые вещи и подарки к новому году в ближайшее время доставка гуманитарного груза продолжится эта колонна гуманитарной помощи под патронатом президента украины нам передали эту помощь представители различных областей Украины. Значит, груз предназначен для населения так называемой буферной зоны. К великому сожалению, у нас так произошло, что один из районных центров, в принципе, их несколько, в частности, район, незаконно занят сепаратистами. Но села, которые относились к ним, сегодня находятся на нейтральной полосе, и вот как бы они, получается, с той стороны заброшенные ими никто не занимается. Поэтому принято решение губернатором области о доставке этого гуманитарного груза. Отмена внеблокового статуса ставит перед руководством страны вопрос о вступлении Украины в Североатлантический альянс. Помочь в решении этой проблемы вызвалось новое общественное движение «Украина в НАТО». Организацию возглавил первый президент Украины Леонид Кравчук. Подробнее смотрите далее в сюжете. Вопрос о вступлении Украины в НАТО необходимо вынести на всеукраинский референдум. Воля народа должна окончательно подтвердить выбор Украины. Уверены участники новосозданного общественного движения. Эта воля должна быть продемонстрирована точно так, как была продемонстрирована воля украинского народа, когда мы голосовали впервые после провозглашения независимой Украины, чтобы поддержать акт провозглашения в Киеве на референдуме 1 декабря. Лидер общественного движения, первый президент Украины Леонид Кравчук, говорит, что для страны нет другого пути, чем стать членом НАТО. Ведь президент Президент России Путин и дальше будет проводить политику захвата Украины. Это фундаментальная позиция Москвы, о которой Кравчуку рассказывал еще Борис Ельцин, когда тот был главой государства. Украина знает. Украина знает. Другого пути для сохранения Украины, народа украинского, государства украинского, кроме стать членом НАТО, имея такого соседа, как Россия, у нас не существует. Россия у нас россия знает. Россия знает, что если Украина присоединится к НАТО, к Европейскому Союзу, тогда она окончательно потеряет надежду заполучить Украину. Участники общественного движения говорят, что они хотят лишь возобновить курс Украины в НАТО. Ведь еще в 2010 году действовал закон, который предусматривал ее вступление в Североатлантический альянс. А в 2008 на саммите в Бухаресте НАТО приняло решение о возможности Украины стать ее членом. Сегодняшняя наша инициатива Сегодняшняя наша инициатива ⁇ это, я бы сказал так, это возобновление, но на драматической базе, к сожалению. Возобновление курса пути Украины в НАТО. Члены организации призвали всех граждан нашей страны быть небезразличными и активно участвовать в будущем Украины. Михаил Семешкур, Асан Еминов, БТБ. Самолеты НАТО будут патрулировать небо над Балтией. В Эстонии уже прибыли два истребителя ВВС Испании. Еще два прилетят сегодня. В Литве ожидают итальянских истребителей. Они будут находиться там четыре месяца. НАТО перебрасывает военную авиацию по просьбе балтийских стран, которых беспокоит участившиеся вторжение российских самолетов. Вчера посол России в Эстонии давал объяснение по этому поводу. Страны Балтии не располагают необходимой авиации для контроля за своим воздушным пространством с 2000 2004 года их небо хранят партнеры по альянсу. Но возле берегов Индонезии продолжаются поиски пассажирского аэробуса А-320, пропавшего в воскресенье утром. Самолет выполнял рейс из Индонезии в Сингапур. На его борту находилось 162 человека. Поисковая операция сосредоточена в Яванском море. Именно над ним разыгралась гроза, которую хотела облететь экипаж лайнера. Сообщается, что в воде обнаружены подозрительные предметы, похожие на обломки самолета. Воздушное судно, еще десятки кораблей и самолетов из разных стран, в частности военный эсминец военно-морских сил США. Четверо граждан Украины, которые находились на борту парома «Норман Атлантик», загоревшегося вчера утром возле берегов Греции, спасены. Об этом сообщает Министерство иностранных дел. Изначально сообщалось, что на борту лишь две украинки, но, как оказалось, на судне были еще двое наших сограждан. Мужчины постоянно проживают в Италии, при эвакуации их ошибочно записали как россиян. Напомним, что пожар на пароме вспыхнул на автомобильной палубе, где находились две сотни автомашин. Возгорание ликвидировали вчера поздно вечером, всех людей эвакуировали. В результате ЧП погибли 10 человек. Российского оппозиционера Алексея Навального осудили на три с половиной года условно. Его брат Олег получил столько же, но реального срока и был взят под стражу в зале суда. Братьев Навальных признали виновными в хищении почти 27 миллионов рублей компании «Ивраше Восток». Политические комментаторы говорят, что таким образом оппозиционеру намекнули, что пора прекращать политическую деятельность. В то же время посадить Алексея Кремль не решился, хотя прокуратура просила для него действия. 10 лет тюрьмы. Спасибо, что вы с нами. Оставайтесь далее на нашем канале и до встречи.